Всем привет! Зовут меня Люба, и я вот рассказываю, как мне живется в Чехии 28 лет, куда я приехала из Краснодара. Сегодня решила записать маленькое видео о пчелах. Вот я собрала это со всех наших у четырех пчеловодов здесь. В декабре месяце мы лечим пчелы. Мы лечим пчелы так, что компрессором ацетон с лекарством задувается в ул, закрывается потом на сколько-то секунд это идет, потом закрывается улик на полчаса, а потом вытащишь и, как говорится, все, что упадет туда на подложку в течение 3 недель, вытащить, вычистить, вымыть подложку, потом дашь ее, и все, что потом в течение следующих 10 дней спадет, вот я собрала, и вот это все я везу на анализ. Так что у этого мужчины, у одного, у него было 21 семья, не пережила у него ни одна. У дедушки 10 семей, но тоже, как говорится, слабые семьи, так что у меня эти дома тоже очень слабые. И вот я посмотрела кучу видео от всех, и чехи, и украинцы, и русские, и, в общем, и смотрела эти всякие вьетнамцы, там одни смотрела, как они выкачивают мед. Это вообще ужас. Вот. Все-таки, наверное, ошибка, это вот большое значение имеют и матки. Здесь, в соседней деревне, живет украинец, и он привозил сюда, и я от него покупала эти карпатские матки. Поэтому я и думаю, что вот это вот одни пчелы у меня, ну, у меня все такие пчелы, они очень злые. Я матки никогда не... Вот только эти единственные я купила. Он так говорил, что это очень сильные матки и все такое прочее. Но у него, кстати, ни один год не пережила зиму никакие семьи. Вот. И чешская такая вот порода пчел – это кранька. Пишут, что она, в общем, на эти погодные условия, но погодные условия здесь очень-очень меняются. Белковую подкормку, вот я в прошлом году вот это вот купила этот сахар, что это? Это подкормка какая-то, но она с экстратом растлин. Но это не белковая, по всей вероятности, подкормка, потому что там фактически там даже не написано, с чего это. Сейчас я заказала белковую подкормку здесь вот от чешского человека, пчеловода. Вот так увидим. Сегодня мне уже пришло сообщение, что уж бы сегодня я могла взять, но у меня неохота туда ехать, потому что мне нужно ехать в другую сторону в 5 часов, отвезти вот эти вот результаты на анализ, вот эти вот все. Вот. И так что увидим. Я заказала эти чешскую матку, это кранька, и вот в этом году постараюсь как-то это дело. Я обычно делала так, что каждый год я делала весной 2-3 отводка, на всякий случай, чтобы были молодые матки. Делала это так, что просто вот ранней весной, когда уже начиналось такое вот развитие, и когда уже у меня плод и был в 2 наставцах, я просто снимала один наставец, ставила его на свое дно и крышку и увозила. Увозила всегда его туда к дедушке. Ну и потом через время я посмотрела, где матка есть. Даже вот когда разделила, я даже не искала матку. Просто сняла и увезла. Посмотрела, чтобы только и там был плод свежий. Вот. И потом там, где матки не было, пчелы сделают маточники. И когда еще смотрела, если вот у меня, допустим, видела, что с весны плохое развитие, вот, так я туда потом просто брала этот маточник один, и с дедушкой мы находили матку, туда дали маточник, в общем, вот так вот как-то регулировала. Но это все было не такое, ходила на работу, эти джемы, в общем, большого времени не было. Сейчас я этому буду уделять время. Так что вот так вот с этими пчелами. В прошлом году единственный год, когда нам посоветовали, чтобы что можем дать соевую муку
Просто вот что открыть и наверх, вот как мы подкармливаем эти кулечки с сахаром, дать можно соевую муку и хлореллу. Я дала и соевой муки, и хлореллы. Соевую муку пчелы вообще не взяли. А вот хлореллу, да, ее взяли. Просто это было удивительно. Я потом вот открыла улик через какое-то время. Вся хлорелла была выбрана. А мне даже показалось, я сначала у меня аж это думала, что там плесень. А это вот от этой хлореллы они занесли. Такое впечатление, что это была такая зеленая плесень. Ну и вот я, кстати, посмотрела, почитала журналы. Мы здесь получаем вот такой вот журнал каждый месяц. Буквально бесплатно нам он ходит. Может быть, мы издаем, мы сейчас каждый год мы сдаем членский взнос. 150 крон за каждый... Нет, 150, я уже даже не помню. Оно как-то меняется. В общем, сколько-то за каждую семью. А потом тебе дадут... Ну, мы заплатим за это, а они нам дают дотацию за сахар на каждую семью тоже. И эта дотация больше, чем членский взнос, потому что нам всегда еще какие-то деньги посылают. Вычтут с тех дотаций, еще вычитают деньги за лекарства, которые нам дают. Так что вот так вот. Ну и вот что я вычитала в журнале, что оказывается в 2014 году чехи организовали здесь международное соревнование пчеловодов. И несколько лет они проводили каждый год их в Чехии. Потом это и позвали вот ближайшие страны. Это вот Австрию, Германию, Польшу, Словакию. Вот потом это соревнование взяли на себя ответственность проводить в Австрии, потом в Германии. А вот в декабре прошлого года эти соревнования были в Арабских Эмиратах. И вот молодые пчеловоды чешские заняли первые 5 мест. В таких как бы не командные, а сами за себя когда были. Соревнования там были такие, что были тесты о физиологии пчелы, анатомии пчелы, потом значили пчелы, ну вот как значат матки, потом такая общая работа была, рамочки делайте туда-сюда, и это делали как бы, ну, были с разных стран, команду делали, что умение договориться. Ну и потом мы, естественно, были всякие экскурсии, вот, естественно, на их пасеке, не знаю, как у них пчелы в их условиях, когда очень жарко и сухо. Так что вот это вот я прочитала. И что я не прочитала, оказывается, я нашла. В последнем из журналов был рецепт лекарства из меда, которому больше 2000 лет. Так что оксимел называется. И вот здесь пишут, что нужно взять 3 части меда, 1 часть уксуса. Естественно, я думаю, что в то время не было 8% уксуса, поэтому я взяла яблочный уксус. Я взяла немножечко, сделала, вот буквально 3 столовые ложки взяла меда, 1 столовую ложку уксуса, и там было написано 1/4 кавовой ложечки соли. Но я соли, естественно, потому что количество маленькое, поэтому я соли дала очень мало. И вот это принимать от кашля, от температуры, от желудка, кишечника, почек. Ну, в общем, на все хорошо действует. И еще к этому лекарству можно придавать экстракты рослин, шалвея, допустим, шалвея, ромашки, ну просто какой угодно, какую вы хотите. Так что вот попробовала сделать. И чем я лечусь? Я полоскаю горло прополисом и такой вот развожу несколько капелек и водой. И вот, вы знаете, вчера у меня такой кашель начался, но жуткий, жуткий. Это у меня один раз был во время этой эпидемии, у меня был такой кашель, что у меня вот отсюда как будто бы газированная вода, вот такие вот пузырьки воздуха выходили.
Вот, ну, откашливалось все, но просто вот такой неудержимый. И я все время кашляла, не могла спать. До 3 часов сидела на диване, в общем, подушки подложила и телевизор слушала. А потом я думаю, боже, у меня же лекарство есть, у меня осталось. Я в прошлом году, я показывала этот рецепт, я его делала. Там в этом рецепте нет пропорций. Просто там было написано, этот рецепт тоже с какого-то там или с 7 или с 12 столетия. Я уже, честно говоря, не помню, потому что я это с книжки говорила. Так вот, молодые зеленые шишки сосновые раздавить и разварить их в красном вине. И я вот так вот сделала, и вы знаете, у меня осталось буквально, я делала, 2 бутылки у меня литровые были, и я всем разливала, раздавала, чтобы вот у кого кашель, чтобы попробовали, помогает или нет. И у меня там осталось в одной бутылке 50 миллилитров, наверное. Я их налила и выпила, и у меня моментально вот просто вот так вот успокоилась, и я перестала вот этот вот... То есть кашель был такой, что ну, невозможно было его удержать. Все время вот кашляешь и кашляешь. И все, я в 3 часа выпила и спала до 8 часов утра. Так что в этом году буду делать это обязательно. И вот посмотрим, как мне это поможет медик. Наверное, это все на сегодня. Так, всем вам пока, хорошего вам дня. Не болейте.